Так, показываю. То есть вот так вот работает утилизатор. Раз. И это все тоже туда. Просто супер. Очень замечательная вещь. Из этого выйдет у нас новый продукт. Буквально через 15 минут этого ничего не будет. Так. Подожди, давай для того, чтобы запалить вот эту вещь, мы побрызгаем розжигом. Запала. Стандартен. Поджигаем обычную кору. И все. Кислорода нет. Он просто за счет какой-то тяги, он просто схватился с неимоверной скоростью сразу.